машину поставлю, вот из машины вылез и сразу вдоль дороги нашел беленького такого и два подберезовика. Так что грибочки есть, друзья. Сейчас одеваемся, переодеваемся и по своим местам. Первый наш грибичок. Грибичочек. Хорошенький. Первый, друзья, бровичок. Ну что, продолжаем искать. Грибы есть. Друзья, беленький, маленький, хорошенький. Какой беленький. Честно сказать, только прошли. Была надежда, что мы боровичков много наберем. Что-то их, друзья, в этом лесу-то и нету. Или после выходных народ ходил, или их здесь просто нету. Ну не может народ же все собрать, все грибы. Значит их нет. Вот один только нашелся и все. Что, друзья, сейчас перекусим, чайку попьем. Переехали в другое место. Чуть подальше посмотрим здесь. Тут лес нам ничего не дал. Ну как не дал, несколько беленьких нашел. Там я не все снимал, маслят нашли. Ну мало там грибов. Может люди ходили, не знаю. Всем приятного аппетита. Приехали в другой. Да куда не приедешь, кругом. Уже дороги натоптаны. Что, погода хорошая была, люди ходили. Так что, друзья, сейчас перекусим. Перекурим и пойдем здесь по ельничку. Хотя вот только пришли, вот здесь уже маслята прям есть. Один, второй там. Я думаю, что здесь что-нибудь наберем. Ну что, друзья, будем перекусывать. Друзья, вышли вот здесь на полянку. Здесь целая куча. Вот раз, два, три. И там 5 штук еще. И там 5 штук. Вот такие подберезовички здесь. Целая стая большая. Белых, конечно, мы еще здесь не нашли. А, вот еще нашли 4 рыжика. Рыжики очень вкусные, соленые грибы. Хорошенькие такие березовички. Белых сегодня мало. Вот это березовик. Это не важно. Один не важно. Посмотрим. Друзья, тоже не важно. Так, пойдем следующий. Друзья, эти хорошенькие, чистенькие. Чистенькие. Здесь еще у нас один. Тоже чистенький. Тоже чистенький. И еще один у нас вот там. Вот такой. Чистенький. Чистенький, друзья.
Вот такая полянка была. Будем искать дальше. Может где-то еще есть. Вот, друзья, беленький с краешку здесь вышел. Смотри, беленький. Забрался еще так далеко. Куда? О, куда забрался? Хороший. Хороший такой. Есть грибочки, в другой лес переехали. Сразу грибочки появились. О, друзья, какой красавчик. Какой у нас красавчик. Подосиновик. Вот такой. Вышел. Здесь сразу. Раз, два, три, четыре. 4 подберезовики сразу. Посмотрим только, что там такие. Салаты, но тут чистенький. Хорошенький. Так, это что у нас? Давай. Это, друзья, у нас гнилой. Давай. Посмотрим, что с этим. Тут тоже. Один только, друзья, один хороший был. Остальные все червивые. Остальные червивые, уже большие, видно, здесь никто не ходил. Уже большеват, наверное. Идем дальше смотреть. Ну, друзья, такая поляночка. Вышел. Раз, два, три, четыре. 4 подберезовика, маслята. Целая куча здесь. Целая кучка. Еще там под елочкой какой-то грибок. Ага, подберезовик там. Друзья. Грибов, конечно, много. Очень много. Ну что, будем кромсать, смотреть. Друзья, вот один срезал подберезовичек. И самое интересное, целый клондайк. 1, 2, 3, 4, 5, 6, 7. Друзья, 7 штук сразу. 7 штучек сразу. А вы посмотрите, какие хорошие березочки. Все чистенькие. Все чистенькие, друзья. Мы куда-то ездили, где-то искали, а они прямо вот под носом растут. Где такие толстые, где хорошие. Где толстенькие, хорошенькие, вот 7 штучек. Но это, друзья, еще тоже не все. Пока я здесь смотрел, без корзины, все растения беленькие. Вот один беленький у нас, друзья. Красавчик какой. Хорошенький, беленький. Раз. Второй. Друзья. Чистенький. Чистенький, хорошенький. Так, еще где-то здесь был третий и четвертый. Вот здесь кто-то раздавил. Остался только шляпку раздавил. Вот рядышком еще один. Тоже чистенький, хорошенький. Друзья, еще есть. Вот он, друзья, еще. О, еще один. Вот, друзья.
2. Давай еще. В сторону посмотрел, какие-то бугорки торчат. Здесь, оказывается, еще 2 беленьких. Тоже чистенькие, хорошенькие. Посмотри, может еще есть. Друзья, какие. Возможно, может быть, где-то еще есть что-то. Ну, травки их не видно. Не видно, друзья. Больше уже. Беленьких больше не видно, друзья. Ну еще там у меня еще запас. С толстой ножкой. С толстой ножечкой. Ну какой. Ну так, друзья, бывает же такое. Ехали уже домой, остановились так чисто случайно посмотреть и на хорошую стайку напали. Что, друзья, посмотрим еще. Может быть, где-то что-то еще и есть. Да, такая у нас получилась тихая охота с супругой. Сколько мы набрали грибочков. Ну, скажу, не как в тот раз. В тот раз было белок много. В этот раз, ну, наверное, штук 10 нашли. Больше подберезовиков, маслята, ну, солюшки там. Но все равно, друзья, тихая охота удалась. Одна корзиночка целая, ведро чуть-чуть надобрали. Ну, как-то вот так вот, друзья. Погуляли от души. Правда, и хоть и дождик сегодня идет весь день. Но все равно довольные, счастливые. Закончилась наша прогулочка с супругой. Рады, довольны. Грибочков набрали. Уже не так грибочков стало, как было до этого. Видно, уже, наверное, слой отходит. Но все равно грибов прилично набрали. Ну что, друзья, кому нравится канал, подписывайтесь, ставьте лайки, пишите комментарии. Спасибо тем, кто со мной погулял. До новых встреч. Пока-пока.